Знаете, вот так получилось, что в докладе я буду немножечко говорить о конференции по кашлю, которая прошла в 2017 году. И до этого там проводились конференции раз в 2 года. Это ведущие специалисты по проблеме кашля, которые являются и авторами многочисленных публикаций, учебников, монографий по этой проблеме кашля. Алан Моррис из Англии, Чанг, который проводит конференции мировые по проблеме кашля. Его основная тема — гипервентиляционный синдром. А в Америке, в общем-то, лидер этой проблемы Питер Дикпинагайтис, очень сложная фамилия. Он сам из Прибалтики, но видите, он и возглавляет один из центров кашля, которых в Америке достаточно много, клиники так называемые кашля. Ну вот еще, пожалуйста, картинка, которая показывает и Буша, да, президента, и Обаму президента, и кандидатов в президенты Хиллари Клинтон, и все они, оказывается, кашляют. У одного кашля обморочный синдром, у другого кашля ассоциированный с рефлюксной болезнью, и у другой так называемый непонятный кашель, назвали Хиллари Клинтон посол кашля, и действительно многие специалисты обсуждали, какая же причина кашля у кандидата в президенты. Наших не показываете, да? Наши нет, да. И вот клинические рекомендации, посмотрите, сколько их много. И Китай, и Америка, Бразилия, Европа, Германия, Австралия, Япония. И то же самое очень много и рекомендаций у детей по проблеме кашля. В России и нет. Это вот подчеркивает актуальность и важность этой действительно проблемы, потому что врачи на своем приеме, терапевты, ларингологи, педиатры очень часто встречаются с этой проблемой. И подход правильный, рациональный имеет очень-очень важное значение. Ну, кашель – это защитный рефлекс. Я обращу ваше внимание, что быстрый воздушный поток приводит к вибрации, флаттеру. И сам флаттер вызывает кашель. То развивается порочный круг. Я еще один слайд, наверное, покажу. Кашель вызывает кашель. Кашель вызывает кашель. И разорвать этот порочный круг является очень важным. Вот нейронные пути кашлевого рефлекса. А вот посмотрите эти рецепторы сенсорные и терминалы. Посмотрите, вот сейчас акцент у всех на так называемые TRPA каналы, и очень много исследований по созданию новых лекарственных препаратов, но ничего не получилось, кстати. Активно влияли на это сенсорное звено, и эффект пока препаратов, которые синтезированы, недостаточный. А вот все те вирусы, аллергены, бактерии, рефлюкс, кашель, то есть это все триггеры кашлевого рефлекса. И посмотрите, так много рецепторов, отсюда и проблема, столько сенсорных терминалов. Да, вот эта книга «Порочный круг», она вышла в 2019 году в Вашингтоне. И здесь, в общем, тогда еще доктор Юксон говорил, что кашель вызывает кашель. Вот последняя работа, журнал «Брес», когда кашель функциональный, потому что тема очень важная, психогенный кашель, нервный кашель, непонятный кашель, тема такая очень важная. Сейчас много работ по этой проблеме, и считают, что надо, может быть, заменить термин «непонятный» функциональным кашлем. И здесь тоже написано, как разорвать порочный круг, кашель, ирритация, кашель. Вот эта картинка, которая показывает и классификацию кашля, острый, подострый, хронический, да, кашель, который вызывается у пациентов с изменениями при рентгенографии на грудной клетке, при рентгенологическом исследовании, и те причины кашля, которые возникают у пациентов с нормальной рентгенограммой. И вот эти осложнения кашля, пожалуйста. Я, в общем, с удовольствием всегда показываю вот эту картинку, потому что никто и не знает, что автор вот этих розовых пыхтельщиков и синеотечников – это доктор Франк Неттер, его называют Микеланджело медицины, то есть у него огромное количество работ, и это вот коллекция иллюстраций по респираторной системе, он показывает вот этих пациентов. Итак, причина острого кашля – это, конечно, чаще всего вирусная инфекция, острый кашель у взрослых, видите, 60%. Я с удовольствием тоже и повторяю наших предыдущих докладчиков, что вирусы никого не хотят убивать, и кашель при респираторной вирусной инфекции – это важный механизм трансмиссии вирусов. Ведь мертвый кашлять не будет. И как тогда будут передаваться эти вирусы? Видите, вирусы не хотят никого убивать. И очень важно понять, что нейральные дисфункции, следующая респираторный вирус инфекции, это причина хронической кашлевой гиперчувствительности, которая потом вызывает и постинфекционный, и так называемый подострый кашель. Но это этикет кашля. И главная причина кашля хронического – это
Конечно, множество заболеваний, о которых я говорил, да, туберкулез, бронхоэктазы, хронические обструктивные болезни, раки, это когда отмечаются изменения при рентгенологическом исследовании. Но чаще всего, когда обсуждают тему пациентов, которые у врача первичного звена, это 3Р: риносинусит, реактивные заболевания, рефлюкс-эзофагит. И сейчас очень много говорится об эозинофильном бронхите, то есть как вот тезис кашлевой вариант бронхиальной астмы как бы уходит это понятие. И существует понятие клинические фенотипы. У взрослых меньше, у детей чаще. Вот видите, был доклад на этой конференции в Вашингтоне «Клинические фенотипы хронического кашля у детей», где тоже показывают различные причины и особенности кашля у пациентов, да, у пациентов детского возраста. Опять это кашлевой синдром верхних дыхательных путей, лекарственно-индуцированные, экстрапульмональные причины, ну и, конечно, проблема гиперчувствительного кашлевого синдрома. И вот эта тема непонятного кашля или необъяснимого кашля, она очень важна. Я говорю, как же вот объяснить тему необъяснимого кашля? Понимаете? Видите, вот указание американского врача считает, что более чем 20 миллионов американцев страдают от загадочного или непокорного кашля. То есть синонимов достаточно много. Ну вот я хотел показать еще программу конференции, которая была в 2017 году. Видите, системный подход к непонятным симптомам. И там опять непонятный кашель, непонятная одышка, непонятные боли в грудной клетке, назальные симптомы, диарея и все. Хотя тема вот этих непонятных симптомов, она обсуждается, и главным образом термин. У нас в России вообще такого нет. И не было, и никто не обсуждал, ни на каких конференциях, ни на каких конгрессах, может быть, это правильно. А за рубежом, видите, эпидемия вот так называемых непонятных симптомов, среди которых фигурирует так называемый непонятный кашель, ну там и фибромиалгия, и урогенитальная, и прочее. Хотя еще раз подчеркиваю, что термин непонятный. Считается, что он, в общем-то, не совсем удачный, и надо его как-то поменять, но не могут найти, как заменить. Ну, есть попытки функциональный кашель. А вот посмотрите, работа 2016 года, лечение так непонятного кашля. Я вот почему показываю эту работу, журнал «Чест», какие организации работали, ну, участвовали в создании вот этого руководства: Американская академия отоларингологии, Американская ассоциация респираторной медицины, Американское таракальное общество, Ирландский фонд Австралии. И они вот так написали, что у тех пациентов, у которых более 8 недель кашля, а мы не можем найти причину никакую, то есть нет ГЭРБ, да, вроде бы он не переносил респираторную вирусную инфекцию, вроде нет эозинофилиев, то мы говорим, что это кашель непонятный. И вот эта концепция непонятного кашля очень тесно связана с пониманием гиперчувствительного кашлевого синдрома. То есть все работы, вот последний Алан Моррис, который я показывал вот буквально 2 месяца назад, опять у него вышла работа по гиперчувствительному кашлевому синдрому. Почему? Потому что действительно 100 человек переносит респираторную вирусную инфекцию, а у 10% остается кашель. Что это за люди? Да? 100 человек страдают ГЭРБ, а кашель у 5. То есть у них вот повышенная чувствительность рецепторов. Видите, кашлевой гиперчувствительный синдром, который характеризуется беспокоящим кашлем, часто вызываем низкими уровнями теплового, механического или химического воздействия. И вот Чанг, который представляет клинические характеристики кашлевого синдрома гиперчувствительного. И это, кстати, тесно связано с проблемой и боли, и зуда, и одышки, потому что общие патогенетические механизмы. Вот есть работы, которые показывают, что, в общем-то, общие взаимоотношения: зуд, кашель, зуд, да, верхних дыхательных путей, одышка. То есть и проблемы тоже понимания непонятных причин. Вот клиническая характеристика: раздражение в горле верхней части груди, парестезия. Кашель, который вызывается некашлевыми стимулами, речь, смех, аллотусия, да, смеется, появляется кашель. Повышенная чувствительность к ингаляционным стимулам, увеличение числа триггеров, гипертусия. И вот триггеры, ведь пение, речь, изменение температуры. То есть если обычный человек не реагирует кашель, но тех, у кого гиперчувствительный кашлевой синдром, у них появляется кашель. Это все подтверждается и ингаляциями капсаицина. В общем-то, ингаляция жгучего перца, который используется в оценке кашлевого синдрома. Хотя есть попытки и глотать этот перец, и уменьшается тем самым кашель. То есть, и, кстати, перец лечит боль, да, тоже влияет на рецепторы болевые. Ну вот, и Чанг выступал на конференции
алгоритм общий и подходы к лечению рефрактерного кашля. И вот у него такая картинка по гиперчувствительному кашлевому синдрому. И вот тот же КАФ, это понятие такое, это сложно, в общем, представить, но на самом деле это чувство, которое возникает перед кашлем. Это раздражение, это предпосылки вызова кашля. Видите, опять различные стимулы, которые вызывают поражение и нейрального аппарата, то есть термин кашель – это нейропатическое расстройство. Кашель – это нейропатическое расстройство. Это ряд препаратов, которые сейчас используют при лечении опять непонятной боли в спине, нейропатической боли, габапептин, да, используется тоже для лечения кашля, хотя мы не имеем права использовать, сейчас в аннотации этого нет. И опять понятие здесь, какие факторы вызывают: вирусная инфекция, аллергия, лекарства, оксидативный стресс. И в конечном итоге потом этот гиперчувствительный синдром ассоциируется с понятием хронического непонятного кашля. Вот лечебные опции. Ну, я не буду обо всем тут останавливаться подробно. Это гормональный препарат, это габапептин, видите, это озомепразол, то есть ингибиторы протонной помпы и ингаляции ипротропиум, то есть атровент, который тоже за рубежом относится как бы к группе противокашлевых препаратов. И вот тоже интересная работа, которая была представлена на конференции в Америке. Я такой работы в России ни разу не видел. Соматические триггеры, точки кашля. Посмотрите, видите, эти точки, в общем-то, пальпация, допустим, вот этих точек вызывает кашель, наклоны головы. И выступающий показывал видеофильм, я его не могу повторить, но, честно говоря, я пытался как-то это все воспроизвести, но вот оказывается, как бы они показывают это тоже взаимоотношения, эти точки триггерные, ну вот где-то вот 60%, а в некоторых и достаточно маленьких. Ну, я не знаю, наверное, может быть, какое-то косвенное отношение, и будет ли, не будет ли это иметь значение для диагностики кашля. Потом очень интересная работа по оценке кашля, потому что понятно, что кашель оценивается как. Есть вербальная характеристика кашля, есть множество шкал, ну, традиционная визуальная аналоговая шкала присутствует. И здесь показывали объективные методы. Ну, это тоже очень интересная, кстати, картинка. Арсони, это Израиль, изготовили устройство для оценки хрипов, и здесь тоже оценка кашлевых толчков присутствует. То есть характеристика хрипов и электронная аускультация имеет очень-очень важное значение для и объективизации хрипов и бронхиальной астмы. И там вот на конференции был представлен вот этот жакет. Да, вышел докладчик, рассказывает про этот жакет, раздевается, оказывается в этом костюме и показывает вот возможности, да, и запись и электромиографии, и движение грудной клетки и кашлевых толчков. То есть вот объективизация кашля, потому что имеет это важное значение для оценки применения лекарственных препаратов, для верификации научных исследований, для практического подхода. Ну, здесь же была работа по оценке температуры выдыхаемого воздуха. Видите, у больных с кашлем, у больных контролем. Кстати, эти исследования представлены были у больных другими заболеваниями органов дыхания. У нас в России, насколько я знаю, пока таких технологий нет. И естественно, что вся терапия, которая используется при кашле, она разделяется на две группы. Я всегда аудитории говорю. Терапия для кашля и от кашля. Для кашля и от кашля. То есть все препараты отхаркивающие, мокоактивные, они вызывают кашель. Поэтому если все будете здесь принимать, допустим, примите АЦЦ, то на 5-й день половина из вас начнет кашлять. Поэтому, конечно, прими Берлин-хими – это препарат протуссивной терапии. А препаратов антитуссивной терапии их и не так много. Я вот хотел бы остановиться еще на методах немедикаментозной терапии, потому что в России это отвлекающая терапия, видите, всякие там растирания, банки, горчичники. За рубежом есть понятие поведенческой терапии. Видите, используется поведенческая терапия 80% у больных с хроническим кашлем или так называемая спич-терапия. То есть перевести это разговорная терапия, да, поведенческая терапия, ну или там какие-то другие, может быть, найти определения. И вот Томас Мари, который представил, он спич-патологист, как бы, видите, профессор, занимается вот этим подходом. Почему они очень важны? Потому что приходит пациент на прием, я говорю, кашель вызывает кашель. То есть надо волевым усилием, да, стараться
предотвратить вот эти все кашлевые движения. И пациент должен это понять, почему это очень важно. Видите, объяснить сущность кашлевого рефлекса, понятие гиперчувствительности, то есть образовательные программы. Кашлевая супрессивная терапия, как она работает. Вот эта поведенческая терапия за рубежом уделяет, кстати, очень большое внимание. Видите, здесь такие вроде бы вещи не совсем актуальны, но понятно, что увеличить число принимаемой воды, разъяснять преимущества носового дыхания. Посмотрите, контроль кашля, да, принудительное сглатывание, питье воды мелкими глотками. Кстати, Хиллари Клинтон, она и так и в общем-то, поступала, когда у нее вызывал кашель, ей тут несли водичку, она ее пила и потом продолжала свои выступления. Расслабленное дыхание, релаксирующее дыхание, дыхание через суженные губы, перестройка паттерна дыхания. Все это приемы, которые как бы присутствуют, психообразовательные программы. И вот появилась такая работа, их достаточно работ. Видите, многоцентровые исследования по применению немедикаментозных методов лечения, включая, видите, методы психотерапии, физиотерапии, спич, разговорной терапии. И вот все эти подходы, о которых я уже сказал. А контрольную группу составили люди, которым давали только советы по здоровому образу жизни. И вот 4 недели где-то наблюдали, и оказалось, что реально вот эти все подходы, еще раз подчеркиваю, немедикаментозные терапии, они улучшали качество жизни, уменьшали чувствительность к капсаицину. И такие работы, кстати, сейчас продолжаются. Они используются и у специалистов, занимающихся голосом, дисфункцией вокальных хорд и прочее, прочее. Их много таких работ. Ну вот тоже вот показана картинка, да, число кашлевых толчков, вверху плацебо, внизу использование метода Псалти. Потом проблема. За рубежом провели исследование, спросили, респондентам задали вопрос, нашли в аптеке лекарства, которые помогают от кашля? Посмотрите ответ. Нет, 69, 26, и только 5% нашли этот препарат. Поэтому вот все специалисты, которые занимаются методами лечения кашля, те подчеркивают, за 30 лет не создано ни одного противокашлевого препарата. Это не мое мнение, это мнение вот ведущих экспертов, они постоянно об этом говорят. Ну вот в России появился рингалин, это при материи медика, нынче ее симпозиум. Действительно, инновационный препарат, я покажу, потому что он вот антитела к брадикинину, гистамину, морфину. И эти свойства, они влияют и на рецепторы, очень важно, влияют на вот ощущение, вот я тоже показываю картинку, рукав, то есть позыв кашля уменьшает, потому что позыв кашля, это щекотание в горле, это чувство першения, чувство боли, самые разные ощущения, это вот рингалин, кстати, уменьшает вот это тоже позыв к кашлю у таких пациентов, видите, включая эффекты, связаны, что влияет на и кашлевой рефлекс, да, влияет, обладает центральными и периферическими свойствами, то есть действует на центральные и периферические звенья кашлевого рефлекса. Поэтому опыт тоже показывает, препарат реально работает, уже вошел в арсенал врача, были соответствующие исследования, да, которые показали, что препарат полностью соответствует принципу и доказательной медицины, и, кстати, дальнейшие работы проводятся. Теперь несколько слов о клиниках кашля. Вот это Ман Шер, который выступал на конгрессе в Вашингтоне, один из таких чрезвычайно активных врачей, который занимается вот популяризацией клиник кашля. Вот он так себя, видите, слева охарактеризовал. Но на самом деле ведь ничего особенного. Вот я показываю картинки, что там они, как они работают. Ну, историю заболевания оценивают. Есть вопросники по кашлю. Видите, вопросник Лейцестера, вербальная характеристика кашля, визуально-аналоговая шкала, физическое обследование таких пациентов. И ничего особенного в диагностике-то, видите, рентген, аллергические пробы, спирометрия, определение оксида азота, риноскопия и компьютерной томографии. Но считают, что эти центры, конечно же, они помогают более четко установить причину кашля, да, и самое главное, что уменьшают, в общем-то, количество препаратов, это метод, которые принимают пациенты, к сожалению. Да, и вот тоже, видите, рефрактерный хронический кашель 2017 год, какие подходы. Видите, опять диета, которая влияет на гастроэзофагальный рефлюкс, гидратация, СИПСИ показывает в переводе это мелкие глоточки. Да, на другие лекарства, препараты, ларингеальная гигиена, кофсупрессивная техника и вот нейромодуляция, эти вот габапептин, которые пытаются применять у таких пациентов. Видите, гамма-пептин, стартовая доза. В России мы не используем, так же, как амитриптилин.
И, кстати, обсуждалась тема лечения боли в спине, и как терапия недавно буквально в Ялте с профессором Верткиным обсуждалась тема лечения терапевтом боли в спине. Должен ли терапевт назначать габапептин? Решили, что не должен, это невролог. И здесь то же самое, вот об этом много говорится, но терапевт пока, я думаю, что не должен назначать и габапептин, амитриптилин. Это лирик, кстати, известный препарат для лечения пациентов с хроническим кашлем. А вот личный пример. Больная, которая пришла ко мне на прием, на компьютере распечатала и вот принесла вот этот список препаратов, которые она принимала для лечения кашля. И ничего у нее не получилось. И вот я хочу сказать, что это классический пример у нас. Да, я думаю, что и в России то же самое. Приходит пациент, лечение кашля. Азитромицин, бердуал и АЦЦ. Вот эта тройка препаратов, как правило, они используются. Вот я тоже по регионам приезжаю, и, как правило, антибиотики при кашле не назначаются. Протусивная терапия не должна назначаться. И противоастматические препараты, хотя работы такие существуют, тоже назначаться не должны. Необходим дифференцированный подход и скромная терапия, поведенческая и супрессивные противокашлевые препараты. Спасибо, я постарался уложиться.